Ну що ж, третій поєдинок сьогоднішнього вечора боксу. І в ринзі у ваговій категорії до 60, 64 кілограмів з'являється українець Віктор Петров. Він на ваших екранах і він дебютант у всесвітній серії боксу. Да, так, це молодий боксер Це його буде дебют. выступлений в формате в проекте Всемирной серии бокса. Он многократный чемпион Украины среди юниоров и молодежи. Обладатель золотой награды турнира сильнейших боксеров Украины. Чемпион Европы среди юниоров. И его соперник в этом поединке, которого как раз сейчас приглашает ринг Мохаммед Булдяв. Петре... Ну, Петро! раз на Віктор Петров на ваших екранах. Ну, його суперник вже виступав у цьому сезоні у всесвітній серії боксу. Був він одним з учасників поєдинку проти мексиканських Мехіко Герерос. Е Тому, в принципі, не дебют це для нього у цьому сезоні. Побачимо, на що він здатен. Ну і побажаємо успіхів нашому дебютанту. Побажаємо тримати ситуацію під контролем, тому що можна уявити собі наскільки важливим для нього є цей двобій. І те, що він навіть з моральної точки, з психологічної точки зору не буде легким, це вже факт. Це вагова категорія до 64 кілограмів. Поки що нагадаємо, ми ведемо перед з рахунком 2-0 після двох. поединки в этого вечера. Ну, такой кремезный хлопчина, да? Достаточно. И Виктор Петров. Он на ваших экранах. Есть, конечно же, сейчас определенный груз ответственности у Виктора Петрова, который первый раз будет боксировать 5 раундов без шлема в формате всемирной серии бокса и за клуб украинские атаманы клуб которого за выступлением которого сейчас многие любители спорта на украине и вне украины следят и вот мне рассказывали наш тренерский штаб что много людей когда наши ребята летят летят на выездные матчи, подходят и в аэропорту, и в самолете, говорят напутствующие на слова, поддерживают. И все мы держим кулачки за выступлением клуба «Украинские атаманы». Ну, насправді, так, своєрідним уже символом став клуб «Украинские атаманы» для нашей державы. И это своєрідний бренд, который нужно держать, так, марка, которую нужно держать на высоте. Тим важче, тим важче Петрова емоційно. про це не слід забувати. Все ж таки, юніорський молодіжний рівень це дещо інше. Будемо відвертими. Так, да, взрослий бокс. Це все-таки немного друга історія. Ну, сейчас дожень приспособиться в своєму соперніку Петров. Достатньо легкий він на ногах. Хоча за антропометрію, так принаймні візуально здається, він поступається алжирцю. Зосереджений на цілі українець, видивляється шпарину. І знову шульга. До речі. Да. Старається Петров заставити свого соперника з першим номером і хоче ловити на встрічних І Ось, принаймні, у цьому раунді вже спостерігається, що Петров намагається відповідати, відповідати на атаки Алжирця. Так? Не дозволяє тому виходити з атаки без наслідків. прием Визуально, если смотреть на этих двух боксеров, алжирец выглядит гораздо крупнее и мощнее Петрова. І Алжир вже починає підтискати. Ось навіть дійсно не візуально. а Мені здається, що так воно є. З і і Петро, мені здається, не можна дозволити господарю майданчика, так би мовити. Господарю ринга відчути свою дистанцію. так? Ну, Неоднозначний раунд, Могу що цей раунд отдали боксеру із Алжира. Ну, уже відчув. уже первый раунд отработал, уже відчув, что такое всесвітня серия боксу. Возможно, где-то исчезнет мандраж, так, стартовый, так мовити. Да, сейчас главное вот так расслабиться и делать свою работу снять этот так называемый груз ответственности и где-то даже на опыте на рефлексах включаться я вам тем часом нагадаю что наступный тиждень у нас теж проходит под знаком боксу А У суботу не забувайте. У нас знову ж таки всесвітня серія боксу. Ми завітаємо гості до команди Росії. Це буде о 19.00. А по завершенні цієї трансляції поєдинки з Монте-Карло, поєдинки професійного вечора боксу, де наш Андрій Руденко зустрінеться з Ф'юрі І Геннадій Головкін проти Мартіна Мюрі. Буде дуже і дуже цікаво, тож не пропустіть. Усе найцікавіше, що того дня відбудеться. Буде на телеканалі 2 плюс 2. Не можна, не можна Петрову дозволяти пристрілятися супернику. Ще дуже часто повз проходять удари алжирця. І не вперше Петро використовує ось наработано напрацьоване. Спарений передній, так, спарений правий прямий і одразу вмикає свою ліву руку. Другий раунд. Вагова категория до 64 килограмм Ну и пока то преимущество, которое есть у Мухаммеда Булдиафа, а именно длина его рук, вот он успешно этим пользуется. И нашему боксеру сложно приходится выйти на свою ударную дистанцию и попадать четко в цель. Все же по прошествию уже тех э, раунда коэффициент полезного действия на стороне Алжирца. Надеюсь, ну, есть он, следует же Петрову. Еще змеоты. Брата ситуацию в свои руки. А вот в таких обменах жестких у Петрова получается гораздо лучше, чем работа одиночными с дальней дистанции. На жаль, разумеется, и Алжир, так, и тому намагается на эту дистанцию все розмены не входят. конечно. Жесткий обмен. Посрома меня лжирается, видно, он навязывает, до Наканчивается раунд. Важкий раунд. Важкий раунд для Петрова. Важкий поединок для Петрова. Да, в общем, можно сказать, что соперник не подарок, как для дебюта во всемирной серии бокса. Но, как говорится, соперников не выбирают. И нужно искать ключики, как к нему подобраться. И как выиграть бой. И вот опять мне пришла информация из Алжира, что первый раунд двое судей отдали Петрову. А вы на А второй раунд Петров проиграл по карточкам всех трех судей. А у уже на душе приём на Ну хай там як, два раунда минули, зараз третий. Третий раунд. Поединка весовой категории 64 килограмма. Дуже хочеться сподіватися, що Алжирець вже продемонстрував усі свої козири. Що на них звернув увагу і Петров і Михайло Мельник. Тепер справа за тим, аби їх нівелювати. Середній підказує Михайло Мельник. Те, про що ви кажете, Аліно, так дійсно одиночними якось працює Петров. Не знаю насправді, можливо, дійсно він знає про свій удар, можливо, там пороху на двох вистачить і динаміту, але я кажу, цього замало. Алжерис поки що не наполягає. Вражені що його влаштовує з такий сценарій, конечно же, здесь нашому боксеру нужно бути более активним. Так, ось перед очима стоять два попередні поєдинки, так, де Буценко та. Досматов ну, так, как автомата выкидал все свои удары. И невероятная количество их на самом деле было. свою одну паузу украинские у украинского атамана. В этой Петрову следует все-таки больше накидать. Много выцеливает глазами. Но надо пробовать уже больше выбрасывать руки и, как говорится, выцеливать руками. Хорошо вот, здесь нашел. прошел удар. И надо было развить сразу же вторую такая, чтобы вторая волна ударов должна была быть в исполнении Петрова, но однако не рискнул. Бить, бить вот да, вот здесь опять попал и снова дал паузу, восстановиться, так сказать своему визави Петров. Надо больше, больше подхватывать удачное попадание. Больше комбинациями работать. Ну и здесь в обмене и каждый из боксеров очень рискует. Четвертий, четверта три хвилинка. Не НАТО задоволений, мабуть, Михаил Мельник зараз. Не НАТО задоволений себе, мабуть, і Петро. Насправді? Если на самом деле вырвать победу, то уже это следует делать сейчас. рефери Поединок. В чем причина, нам не показывают, к сожалению. Возможно, было много воды в углу, и рефери просил вытереть воду с настила ринга. Ось неприятно то, что впечатление складывается, что алжирист далее уверен, что себя почувствовать начинает. Он действительно очень классно вымерял свою дистанцию, а когда все-таки справа доходит до среднего ближньої, он сразу идет в мясорубку, так бы мовити. Да, он готов принимать такой размен ударами, умеет это делать, не избегает плотности. Здесь хорошо пропустил одиночный удар алжирец. Ну и вот то, о чем мы с тобой говорим, постоянно ну, использует свое преимущество и держит на передней руке, на одиночных джебах и иногда подключая левую руку. Важко Петрова, это заметно, действительно. Дихает, начебто легко, слава Богу, но вот подобраться до суперника ему очень-очень сложно. Соперник бачит Петрова, но еще не хуже для нас. И видят, и опережают в своих действиях. Как только Петров пытается выйти на свою ударную дистанцию, тут же передней рукой правой рукой мешает ему алжирец. Не дает подходить. Подключает при этом еще и левую руку. Ну, здесь надо пробовать с раскачки. Качаем маятником подходить. Чуть гибче должна быть спинка потому что выглядит все достаточно прямолинейно и просчитать для соперника легко. Опять же, учитывая, что размах рук у боксеров разный, и в этом показатели преимущества у, у Алжирцев. четвертый раунд, попереду заключенный, финальный пятый раунд третьего боя. ваговая категория до 64 килограммов. Наш дебютант Віктор Петров, ну, так принаймні здається, все ж таки програє цей поєдинок. А будемо сподіватися, все ж таки на краще, будемо сподіватися на те, що зможе виправити ситуацію. Ну все, финальный, финальный раунд. Финальный. Так вот, значит, увешал дистанцию Петров. Значит, кто зручна воно для него. Выходит на свою дистанцию и несколько ударов пробивает. Делает шаг назад по прямой. Просто прекрасная мишенью... Являясь прекрасной мишенью для контратаки алжирца. Если уж ты... Решил не продолжать свою комбинацию, то ни в коем случае не, не де, нельзя делать по прямой шаг назад. Нужно или наоборот еще больше сблизиться и э, использовать в качестве защиты клинч, или же закрутить уйти в сторону. Ну вот здесь хорошо, хорошо встречает эпизодично Петров, как только э, так э, Забывая защите, бросается алжирец со своими ударами. Эпизодично Петров хорошо видит и пробивает навстречу. Надо использовать это преимущество и ловить, что называется, соперника на ошибках. Справді так были ситуации у этом поєдинку, когда Петров, начебто починав гнуть свою линию, входил в атаку. Але развинутый локальный успех. Чомусь не наважувався. Фінальний раунд іде. Важко потрову і швидше за все все ж таки по очках йому перемогу не віддадуть. Да, поєдинок совершенно не виглядять. Преимущества нет. У... Тотального преимущества у... у каждого из боксеров нету. Один эпизодами выигрывает алжирец, эпизодами украинец. Ну, если посчитать количество выигранных эпизодов, наверное, все-таки алжирец более то... точно и чаще попадал, чем Виктор Петров. Окончился ну третий поединок. Чекаем решение судей. Алжир стриумфуя. По своему куту, пути вина убивается с тренерами. Ну вот после четырех раундов мне, пришло мне сообщение из Алжира, что после четырех раундов мы проигрывали со счетом 3-1. Только первый раунд был за нами, а три следующих за алжирцем. Ну и пятый раунд вы сами все видели. Комментировать тут особо нечего. Поэтому думаю, что все же мы проиграли этот бой. Бой весовой категории 64 килограмма. Все логично. Будем мы отвертыми. Ну, все же давайте дождемся официального объявления результата. І будемо готуватися к поєдинку вісової категорії 75 кілограмів. Ось ще раз нарізка найцікавішого, що було. Виникли проблема у Петрова. Ми будемо сподіватися, що з лішим буде у майбутньому. Леди, джентлемен, це сіш. разделенным решением судьи. И разделенным решением судей в этом поединке выиграет боксер из Алжира Мохаммед Булдяв. Ну и будем отверты, так как бы рішенням решением он выиграл, мы не очень здивувалися, ну тож не перемикайтеся.